ушел. А -а -а. Потужно. Дорогого. Привет. Ты стример? Только Нет. честно. Честно. Зараз стрима нема. А что у тебя сзади этот портрет Бандеры? А який портрет має бути у мене позаду. Не знаю, так питаю на всякий случай. Для чого тобі ця інформація? Ну просто, блин, спрашую. Ну, давай, представся, звідки ти, як тебе звати. Ну, давай на чем, з тебя, я думаю, якщо ти хочеш мною пообщатися. Ну, ти запитав, для чого мені портрет? Тоді, будь ласка, представся, щоб я розумів. Ну, звідки роман ти. Зовут. Так, Роман, Роман меня зовут. И... Я, и... я с Нижневартовска. С Нижневартовска ты, Роман. Так, и чего тебе С Нижневартовска хвалюет Степан Бандера? Одно ну, не цикало. Ну, не знаю, я просто ты его повесил для чего-то назад. Ну, это герой Украины, так. Степан Бандера, герой Украины? Тогда я... А что ты меня не повесил сзади? Ты герой Украины? Ну, конечно. Добрый. Що ну. ти зробив для України? А... а ти? Ну, ти хочеш, щоб я повісив твого портрета? Вот ну, я так. питаю, що ти зробив для України? Ну, во-первых, как бы это моя родина. Я там для начала отслужил хотя бы. А ти? ты служил вообще, нет? Так. І що з того і чому твій портрет має висіти в мене вдома? Я не знаю, я, я от тебе і спрашиваю, чому тети? Ну бо це Герой України, він боровся за незалежність України, захищав її. Яку незалежність? Він дітей. він дітей. Слухай, Роман, а можеш розказати, де саме це відбувалось? Страшна трагедія. Да, мені за чим це надо? А хоч в яких роках це було? А? Ну, коли це було, в якому році? А ты вообще с Виткеля, скажи мне. Я с Киева. Не скажи. А? С Киева. Нет, ты не с Киева, ты уже брешешь. У тебя, у тебя ты где-то э... западной Украины. У тебя город не, не киевский ни разу. Так я запитав, в каком роте сталась эта страшная трагедия? Яка? Ну, где Степан Бандера детайловый, как ты говоришь. Я ж тебе скажу, в Сарновском районе, знаешь, где есть город Сарны, район Ровенская область, ровно, знаешь, где это? Знаю. Ну, так если ты знаешь, ты, наверное, оттуда где-то поблизости, судя по говору. Я Тогда запитал... зачем ты задаешь тебе Я за Нет, так я хочу на твое ствердження про то, что Степан Андреевич Бандера что-то там с детьми делал. Мне хочется деталей, я такой информации не знал. Где ты такую информацию <реку> взял? <реку> Я ж тебе объяснил, что я тебе. Давай этот, ну, э... как тебе сказать, э... что по порядку тебе все рассказать, так, поподробно. Кто так. там еще был и в каких, каких боях, от чего он носил ботинки, что ли, или что? Самое Не, так. Нет. Нет. да. завязывай. Все, тему твои, что... на тему твои знания Роман закончилы, так? Да, а теперь ну расскажи тогда мне. В чем он тогда герой Украины? Скорее. Я же тебе сказал, он боролся за независимость Украины. Чтобы Украина была вильной, соборной, независимой державой. <ч stainless> я не хочу с тобой спорить. Ни о чем. Просто ты ти... меня тот... не довел ничего такого нового, что я хотел бы услышать. <х> так ты ничего и не запытал? No. Да капе, ти, ти мені нічого й не сказав. Так, а звідки ти з України, Роман? Я говорю, Роман, Роман, я говорю. Я в Словенській області. Никим чином тебе до Ніжнівартовска. Село Зірне. Угу. І яким чином тебе яка нелегка доля занесла до Ніжнівартовска? Ну, я тут давно живу. Мої батьки сюда приїхали много-много лет назад, і за этого я тут живу. А батьки перевезли тебе маленького. Ну, а що вони переїжджали з України, де хороший, гарний, теплий клімат. Фрукти, ягоди переїхали до того, до тої півночі, того Нижньєвартовська. Ну, не знаю, так вийшло просто. Угу. Родичі в Україні залишились? Ні, я з мама здесь. А що, мами там не братів, ні сестер не було в Україні? Вони і зараз є. Ну, я скажу, родичі є в Україні. Да, ты там родичи до обеда хер в окно Угу, Да, но ты помни, у меня говоришь. У меня нет, я я я ничего плохого не имею, Мы сейчас а, общаемся да. так, с теми, как бы это э, на короткой ноге. Я люблю Украину, угу. как бы ты ничего. Там то что у тебя эта бандера вести там сзади мне до одного места. Я тебе просто говорю угу. про свое, про личное, как бы. Я заразум. И для чего тогда Россия бомбит Украину? Что тебе роды там в Украине? Да я откуда знаю, для чего она там бомбит и для чего она не бомбит. Я mm -hmm. в эти политические темы не лезу, оно мне не надо. есть ты не поддерживаешь СВО, не? Я вообще ничего не, не, не ни, СВО не поддерживаю. Ни, ничего вообще. Вот это вот. Я его не, а мне, чей Роман, не чей Крым? Не понял. Чей Крым? Да я откуда знаю, чей Крым? Чего у вас этот... Вот я не могу понять. Вы. Я. Хоть ты вот мой земляк, да. Вот. чего у вас это... это вот понятие, чей Крым? Чей не Крым. Ты мне не земляк. Ну, значит, ты не тоже тогда. Правильно, я не набываю за тебя земляки. Ну. Но... Вроде просто мужик. Разговариваешь, как какой-то Не могу я понять тебя никак, вот. Чей Крым? Рома. Да я откуда его знаю, чей Крым. А ты что до школы ]illing? не Skill ходил? Ты от меня уж Ты от меня хочешь? Крым наш, что ли, или что, или как, или ваш, или чей там Крым, я не знаю. Но. Крым. Рома, сколько будет 7 умножить на 8. Чи, чи, я, чи оп... Чу, Рома, ця, скільки марафон? буде 7 помножити на 8? А сколько будет 9 помножити на девять? Ну, відповідай на мое запитання, потняй твоє на твоє. Ну... <свят> <свят> Неморосі. Скільки буде 7 помножити на 8? Я не буду отвечать на эти вопросы. Добре, Рома, знаєш, куди пішов російський військовий корабль? То? Крейсер Москва куди пішов, знаєш? за крейсер Москва. Йди почитай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності є як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн. Зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників Та смачної кави. Привіт. Все эти войны в в Еще раз повторю, будь ласка, не почув. Вы откуда? Я из Украины. Ага, понял. А, сзади а вас кто, кто такой, что человек? Герой Историю Украины. Кто? Герой Украины. А можно, можете вкратце рассказать? Ну, погиб по-героически, может, подвиг совершил какой-то вкратце. Можете рассказать? А звідки вы представитесь, будь ласка? Я из России. А місто яке? Казань. Казань. А для чего вам в Казани знать про героев Украины? Честно сказать, я зашел сюда с целью узнать новости. Тут говорят, что-то какой-то переговор произошел между Зеленским и Путиным. А я новости то не знаю. Да, а, нов... а ну Дуже цикаво, расскажи. Прям же Путин Зеленский Зеленским поговорили, да, между собою? Это, это мне так сказали. Mm. Ну, допустим, да. я, сказал. я думаю, да, так. потому что в телевизоре э, обман. Я не смотрю его. Uh -huh. Вот. Так. Потому что мы, мы же там все побеждаем по телевизору, то мы же победители. Вот. Я захожу в лет, вот здесь новости узнаю, uh -huh. а здесь уже 50-50, mm -hmm. так скажем. Так, а тут вы вот хотите встретить Путина или Зеленского, с кем вы хотите поговорить, уточнить эту информацию? Ну, нет, если вы знаете какие-то новости, можете рассказать, я послушаю. Если не знаете, ну, так и скажите, я не знаю. Ну, известно, не знаю. Ну. Про а вот перемовы так... перемовины ну, Зеленского да... и Путина. Подождите, может я от темы mm -hmm. это. Хотел вкратце расскажите, что... Это, это, это вот, Боролся за незалежность Украины Хотел, Чтобы Украина была вильной державой независимой, Соборной и суверенной а, Я смотрю лицо знакомое Это же Бандеровец Что ж как Бандеровец он, он... Степан Бандера его зовут. Степан Андреевич все. Степан Андреевич стой. А я смотрю да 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 все Меня на работе так называют представляете Ничего себе да, меня в гараже мужики бандеросы называют. За что? А кто-то а, а кто называет и на агентом. Тебя говорят, вообще пора в СССР сливать. А за что? А потому что я правду им говорю. Дуро, цикаво знать, якую правду вы им говорите. Какую? То, что напали на Украину. Вот тебе правда, пожалуйста. Ну да. Ну, ну. Так и є. То, что Бандера это герой ну, Украины. А, а для них это нацист. Угу. А, а слухай, вы не пытали своих друзей, а, что вы начитали, какие книжки вы начитали про Бандеру? Они не читают. Кого читают? Ты чё? Они в Донецке даже садятся, на бумажки не могут прочитать. Неграмотные. Слабоумные, не очень. Да. Ну... И как вы выживаете в том уточении, в том соредовище? честно вам сказать, да, я вот даже порой боюсь. Я их боюсь. Я вот я работаю дальнобойщиком, да? Я в кафешке подъезжаю и думаю, дай я лучше в кабине покушаю, никуда не пойду. Приготовлю себя в кабине, один покушал, чай заварил, попил и поехал дальше. Потому что в кафе заходишь, там эти новости, России 24, мы победили, мы в Украине захватили эту деревню какую-то, я ее не знаю, эту деревню. Вы, вы скажите, мы захватили Киев. Во. А то там какую-то деревню, там какой-то Мухасранск, какой-то, ну, такой даже на карте нету. И думаю, вы зачем что вообще боретесь? Да? А народ сидит, глаза вылупил, слушает. О, нихера, мы там какую-то деревню захватили. Я говорю, а ты знаешь, где эта деревня вообще находится? Нет. Ну мы же ее захватили. Ну слабоумные, дебилы. Да, да, да. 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 Ой, ладно, что-то я зашелся тут. Так... Да, ну что, дура цикава. потом меня в фейсбуке, я говорю, точно... Та да, ну ви розумієте, якщо вас друзі там то... здають, то тут то, що я викладу, то, то нічого страшного. Ладно, давайте удачі вам. Ну добре, давай, давай щасливо, так. Да. Да. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка. Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!